Всем привет! Сегодня мы с мамой отправимся в лес и соберем мусор. Вот для этого у нас есть перчатки и мусорные пакеты. Вот, сейчас мы собираемся, скоро будем выезжать. Привет. Мы сегодня поедем на машине, потому что у Исюши болит ножка. Привет. У Исюши болит ножка. А вот наша Дуся-кошка. Дуся. Дуся. Дуся, снимайся. Дуся хочет с вас есть. Съемки. К нам вывели Мирусю. Она вам сейчас скажет привет. Привет! Итак, вы сейчас подумаете, что я вам хочу показать машину, но нет. Я хочу показать вам лес. Туда-то мы и пойдем. Мы сейчас сели в машину. Вот. Будем выезжать. Мы приехали в лес. Ура! Короче, я во дворе забыла свои перчатки. Но мы покопались в багажнике и нашли вот перчатки. Вот эти. Пока мы собирали мусор, мы еще в лесу нашли вот такой вот пакетик. Мы собрали вот два пакета. Вот раз из багажника и два вот такой вот. Но в лесу, вот даже вот здесь вот, мы почти все собрали, но там еще много мусора. Вот, мы собирали вот такой пакетик мусора. Сейчас мы поедем за новыми пакетиками и за капустой. Идем просить пакетики. В лес мы сегодня больше не поедем. Так что всем пока. Пожалуйста, не мусорьте в лесу.